Бонжур, дамы и господа, с вами Unfox и это первый выпуск рубрики «Войны по средам». Желтый бренд открывает матч турнира за чемпионство NXT в полутяжелом весе, в котором сошлись Айзея Скотт и Элихо Дель Фантазма. От экс-представителей Lucha Underground с большим стажем не ожидал увидеть настолько медленный и осторожный поединок, хотя технически все было сделано удачно. Соперники успели обменяться франкенштайнерами. Скотт промахнулся Фосбери флопом, и Фантазма ответил суицид-дайвом. Симпатичный для еженедельника матч с красивым реверсом в сворачивании, распятием в финале. Диджаковик прогуливается по аллее, рассуждая о том, что Гаргано никого не уважает, раз решил бунтовать против компании, которая ставила его на 46 тейковеров. И мы получаем серый анонс громкого матча на следующей неделе. Зато во время рекламы был момент, способный вызвать дикий смех. Оказывается, похитители в масках не угомонились и полезли к Фантазме уже на арене. И снова быстро сбежали, убедившись в том, что он с ними никуда не собирается. Кэндис Лерей возвращается в новом амплуа под похвалы мужа. Кейси Катанзара оказывал ей сопротивление с элементами привычной гимнастики, но проиграла очень быстро после злой сводной сестры. Что ж, новый финишер в виде вариации Кёрбстомба Кэндис идет, а после матча Лерей еще и фиксирует Гаргано Эскейп. После короткого промо Приста перед предстоящим матчем на рампу выходят Мэтт Ридл и Тимоти Дэтчер, как оказалось, для участия в шоу недавних Бро с ведущим Байроном Секстоном под наложенные аплодисменты публики. Это был действительно веселый сегмент, в котором на вопросы об их команде Дэтчер постепенно выдавал случайные фразы, и все они оказались написаны на бумаге Ридлом. Как только они дошли до скоростного раунда с возможностью выиграть денежный приз, на них напали Фэбиан Айкнер и Марсель Бартель. Хорошая завязка фьюда. Из промо Коула мы узнаем, что на следующей неделе он встретится с Вельветином Дримом. И это еще один серый анонс. От матча Флэр и им ожидалось больше. Мии смотрелась уверенно, вплоть до того момента, когда ей удалось провести завершающий Сеул Фуд, который Флэр почти не заселила, завершив серию атак восьмеркой слишком быстро, без учета ухода на рекламу. А после гонга появилась Ио Ширай, поорав на японском и придя к заключению, что на следующей неделе Шарлотт ее. Да, это уже третий серый анонс громкого поединка через неделю. В еще одном ролике о новых злодеях Скарлетт обещает, что через неделю часы остановятся. За кулисами врач осматривает Катанзара, а проходящий мимо Лерей говорит, что это новый NXT. А у Декстера Лумиса соперник посерьезнее, чем были раньше – Шейн Торн. Впрочем, ничего нового. Опять сквош с неуязвимым букингом Лумиса. Кит Ли охрип после нападения Приста недели ранее, а Дрейк Мэверик, заручившись поддержкой Атласа, постарается одержать первую победу в турнире. После затяжных издевательств Тони Низа, лицезреть которые было не слишком приятно, британцу это удалось. Элбоу-дроп с канатов мимо цели, а вот бульдог с канатов поставил финальную точку. Верный исход проходного матча, после которого следить за персонажем Мэверика станет интереснее. Матч за североамериканское чемпионство NXT был по-настоящему хорош. Без учета рекламы он получил приемлемый тайминг в 11 минут и смог порадовать всем, чего можно ожидать от одного крупного парня и одного настоящего супертяжеловеса. И силовыми приемами, среди которых можно особенно отметить бросок Кита Ли 113 килограммов живого веса на вытянутых руках из-за ограждения на опрон, и чудесами хайфлая от таких габаритных оппонентов в виде винтовой планчи от Ли и суицид-дайва через третий канат от Приста, и эмоциональной составляющей с подходящей развязкой, в ходе которой Кит спокойно сложил дубинку и добил соперника двумя спирит-бомбами. Мейн-эвент достоин 3,5 звезд, а само шоу он вытянул на уровень выше среднего.
6,5 из 10. Промо о предыдущих пересечениях Коди и Дарби Эллина открывает Динамит. Дарби своим шепотом называет Коди корпоративной овцой. А мы переходим к поединку между ними. Да, это тоже турнир за чемпионство. Только за новое чемпионство TNT. Не обошлось без еще одной трагедии, когда Дарби влетел в Брэнди Роудс, потом возвращавшийся с бутылкой воды мужу. Но в целом матч был хорош, как и предыдущие между этими оппонентами. Обоюдная работа над коленями, динамичные болевые и удержания. Эллин снова вырвался после Кроссроудс. Коффин-дроп на сей раз первым провел Коди, приземлившись на колени соперника. Дарби своим коффин-дропом вроде бы попал, но Коди свернул его до 3. Задумка хорошая, реализация плохая. Продолжение автобиографии Скорпио Ская. Очень скучно и непонятно к чему. МДФ опять не смог прилететь на шоу, потому что порезал шею, когда брился. И не захотел лезть в самолет с кучей микробов. С отыгрышем Максвелла смотрится забавно. Еще один сквош Джобера от Вардлоу. На Бабли Банч для того, чтобы оставаться интересными, Джерика предлагает мониторную зарубу. Весело. Джей и Молчаливый Боб прилагаются. Ссылку на оригинал я оставлю в описании, чтобы вы смогли оценить, насколько упал уровень постановки. А у нас командный матч без дисквалификаций. Хороший поединок. В AEW подобного рода командные состязания воспринимаются проще, из-за того, что не возникает вопроса о том, кто же должен находиться на ринге. Барретта опасно падал на лестницу с тернбакла. Очень много стульев, очень много бросков на стулья. Ближе к развязке Форд и Кэссиди вмешались в матч, в результате чего последний исполнил дайв за ринг на оппонентов. А закончилось все после драйвера с разбега от Чака Тейлора. Опять же на стул. Доктор Брит Бейкер в своей стоматологии рассказывает, что нельзя делать тем, кто хочет быть примером для подражания. На примере Тони Шивани. Единственное, чем отметился этот сегмент, изрядно растолстевший в последние годы Рэббл из TNA в роли визажиста. На ринге Шон Спирс, и это сквош. После C4 он зафиксировал шарпшутер и заставил сдаться Джобера. Рассуждение о 9-футовой высоте, на которой находятся соперники во время блэкаута Лэнса Арчера, плавно переходит к Марко Станту. Он намерен продержаться тут долго, без командных партнеров. О том, что произошло дальше, все наверняка догадались. Третий сквош за вечер. Броди Ли закончил со Стантом после сит-аут пауэрбомбы. Не самая содержательная речь от Моксли на фоне руинов неожиданно закончилась призывом во время карантина не забывать звонить своей бабушке. Последним матчем вечера стал еще один полуфинал турнира за чемпионство TNT. В первой половине изрядно затянутый из-за упора на рассечении Дастина после бигбута в стул от Арчера. Но позже Дастин воспрял духом и даже провел Кроссроудс. Однако Лэнс вырвался из удержания на счет 1. Самым невероятным моментом стал проход Арчера по третьему канату с последующим мунсолтом. Когда Лэнсу изрядно надоело возиться с Дастином, он снял с тернбакла страховочную подушку, несколько раз приложив об него уже пострадавший лоб соперника, и завершил поединок ударами затылком об ринг на глазах у младшего брата. Впечатляющая концовка довольно крепкого для еженедельника поединка позволяет оценить прошедший Динамит на 7 из 10 и приносит ему победу на этой неделе. Подписывайтесь на канал, делитесь своим мнением в комментариях и помните, когда вам станет грустно, на помощь придет рестлинг. Чао!